Меня зовут Семен, мне 16. Но желание познавать мир живет в каждом из нас. Каждый день узнать что-то новое, заниматься любимым делом и проводить время с друзьями делает меня счастливым. Я люблю спорт. Мне всегда было интересно, что лежит за всеми достижениями чемпионов. Не думая о поражениях, и не превращать препятствия в возможности. Спорт позволяет мне чувствовать внутреннюю силу и свободу. Я очень дорожу своей семьей и хочу, чтобы они были уверены в высоком уровне здравоохранения и социальной защиты. Ведь семья ⁇ это самое дорогое, что у нас есть. Меня зовут Наташа, мне 16. Я считаю, что реальная ответственность за окружающую среду ⁇ это стремление к новым изменениям. Природа вдохновляет меня. Я восхищаюсь ее красотой и гармонией. Мне хочется поделиться ею со всеми. И в этом не помогает рисунок. С самого детства для меня это свобода и способ самовыражения. Благодаря своим занятиям я поняла, что даже самые незначительные детали могут поменять картину в целом. Для создания сильного государства необходим вклад каждого из ее граждан. И я считаю, что важную роль в этом играет качественное образование. Поэтому закончив європейський вуз, я хочу відповідно опыт для улучшения образования в Україні. Мене звуть Микола, мені 16 років. Я захоплююсь музикою. Гра на гітарі дає мені можливість передавати іншим свої відчуття та емоції. Звуки, як і слова, мають злічну силу. Складно уявити. Але вони здатні поєднувати людей з різних частин світу, різною мовою, культурою та історією. Це й неймовірно. У Європі саме високою та базовою цінністю є людина як особистість. Кожен прагне до впевненості та підтримки. Для мене це віра у Бога. Вона вимагає бути чесним з іншими, дає надії та любов. Кожна людина є вибір. Ти можеш боротися, намагатися бути чесним, чи йти за натовпом. Что объединяет людей с разными интересами, стремлениями и желаниями? Что заставляет их задаваться одними и теми же вопросами? Мы все очень разные, но каждый прогнозмин на краще. Каждый мечтает про мирное небо. От нас зависит много больше, чем мы можем себе и уявить. Мы стремимся стать частью Европы, ждем подписания соглашений. Но постойте, может мы уже Европа?